Комичанов и Сергей Семенов. А, акустичный дуэт. И я знаю, что, по-первых, Леша, что ты вообще не байдужа людина. А по-друге, что ты был на Майдане среди студентов. Какие твои впечатления? Знаешь, мне не хочется после Красного такого Арамиса выглядеть протосом, который летит все время в драку, но мне кажется, что сейчас еще немножечко не время таких слишком уже праздничных после свадебных песен, потому что еще ничего не случилось. Действительно, музыка абсолютно аполитична. Музыканты в принципе, у нас русскоязычный репертуар, нас любят, знают в России, ценят в России, но сейчас пришло время называть своими именами без прилагательных, без оттенков серого, делить мир на черно-белый внутри себя, чтобы понимать, все-таки ты на стороне света или тьмы. И видишь, что сейчас творится на российских телеканалах, когда абсолютная ложь и дерьмо льется на там, Литву, которая в Евросоюзе, Сербию, которая там ассоциированный член. Я вот в этом не очень хорошо разбираюсь. А, и как для Транд предлагает таможенный союз, в который входит Казахстан, Белоруссия и Россия. Я искренне говорю, я был в Европе много раз, причем понимаю, насколько Европа разнородная. Греция это Европа, Финляндия это Европа, Дания Европа, Португалия, Албания, Венгрия, все это Европа, она не похожа друг на друга. Но в Союз Украины, а, чтобы вступила Украина в Союз России, Казахстана и Беларуси абсолютно не хочу, потому что это страны, где... Ми там вже були, тому що інтересно. Дивіться, багато нету. хто е, говорить про те, що е, не підписання цього договору, е, імовірне підписання його навесні, але багато хто вважає, що якщо він не буде підписаний зараз, він не буде підписаний ну, в якомусь е, оглядному нашому майбутньому, що це фактично відкидає нас е, в обійми митного союзу і фактично відкидає нас назад. Е, бага, я чула таку думку, що це ми, власне кажучи, е, можемо повернутися в межі радянської. Союза, империя затягивает нас назад. Ты сгубишься? я не экономист, я не юрист. Я даже думаю, что президент страны не должен быть ни юристом, ни экономистом, ни хозяйственником. Кем-то должен быть э, честный, порядочный человек, который умеет вокруг себя собрать правильных юристов, экономистов и хозяйственников, дать им задания и надавать по шапке, если человек въехал в политику или э, в какие-то властные структуры на Шкоде Октавия, а выехал оттуда на Мерседесе. Это важно. Э, я понимаю искренне, э, я не испытываю никакого пиетета к тем политикам, которые в 2004 году пришли к власти, и до сих пор те же на манеже там стоят что-то, какие-то у них Лозунги, которые абсолютно не поменялись, чуть-чуть поменялись рожи, добавились новые и ушло несколько старых. Но в данной ситуации, я считаю, мы должны забыть любые разногласия: территориальные из Тернополя, из Запорожья, из Донецка, из Киева или из Крыма. Языковые. Если мы идем в Европу, мы понимаем, что на сегодняшний день в стране ну, сейчас неофициальные двуязычие. И мы должны сейчас отложить в сторону все, понять, мы хотим жить с Евросоюзом, как говорил правильно Вадик Красновский, по. Тим и правилам, которые они, а не по ксивам, и по звонками повнотелефонної книжке каких то мужних якраз... людей, які помогут тебе тобі вижити а вокруг хоть трава не Росія що такі європейські стандарти. Про це хотелось бы докладніше, але напевно вже після музичного фрагменту. Ходят дни. Я считаю их по пачкам сигарет. Проснись, усни. И опять проснись, как будто грусти нет. Глаза в рассвет. Приоткрой зрачки под одеялом век. Душа раздета, и встречает утро новый человек Каждый раз по-разному И всю жизнь по-новому Украшаем стразами Там, где нужно, оловом Белый день рвет буднями По ночам ждем сказки мы Все билеты проданы На чужие праздники Жизнь, за которую не жалко умереть. Бывает смерть, о которой нам мечтать и песни петь. Обрывки сна вспоминаем целый день до новых снов. Пришла весна. На душе, на сердце, в музыке без слов. Друзья, простят. А врагов за это незачем просить. Друзья не мстят, А врага простить сложнее, чем убить. Проходят дни, Я считаю их по пачкам сигарет. Все, нет войны, Но и мира в этом мире тоже нет. Каждый раз по-разному И всю жизнь по-новому Украшаем стразами Дни свои хреновые Обманулся камушкам Не поверил в прошлое Станешь утром раненым В тапочки и в пошлое Белый день рвет буднями По ночам ждем сказки мы все билеты скуплены на чужие праздники. Такое сейчас настроение. Много песен добрых и любви, но сейчас настроение немножко... Э, я получил позавчера э, по морде вот этим э, пригоршней газа, когда ловили машину, там какие-то избушники, постоянно врут, ничего не изменилось за много лет, нам рассказывают какие-то сказки про... СБУ на Европейской площади, которые должны глушить радиосигналы каких-то радиобомб. за кого не непонятно. Про три тысячи милиционеров, которые собрались туда, потому что может быть сообщение о заминировании, поэтому на Киевской Борщаговке, на Троещине, на позиках, на Болоне можно творить все бштурду, что угодно, розумеешь? и там нету милиции вообще. наприклад, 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 было дуже сумно? Весело, как бы бы, если бы это не было так наприклад, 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 Що він е, сказав? Ні, він сказав, що він не підписуватиме договір про асоціацію е, через тиск з боку Росії. Ну, може, він обмовився, може, це він не хотів це говорити, але так вийшло. Ну, хіба це чоловіча поведінка? Речка ні то здесь експертів серед музикантів, которые датируемые... початки розбиралися дійсно, там довжні закритися якісь то отрасли, заводы, фабрики, окажется достаточно много людей на улице, это социальный коллапс. Я это тоже точно так же понимаю, надо, надо видеть все-таки какие-то более-менее реальные вещи. Но если мы европейцы, мы должны быть, воспринимать точку зрения другого человека. Если мы европейцы, мы должны быть готовыми, если наша продукция нафиг никому не нужна, перепрофилироваться, я не знаю, там, открывать кафе, чистить ботинки, играть на гитаре или ремонтировать балалайки. Если мы европейцы, мы должны сказать «Да, мы готовы к любым испытаниям, мы готовы через них пройти». Вряд ли нам при нашей жизни будет жить хорошо, но в этой стране жить нашим детям и Международный валютный фонд, или Газпром, кто нам даст долги, которые раздавать детям и правнукам, для того, чтобы сейчас какая-то кучка людей жила достаточно неплохо, они все хотят быть самыми богатыми покойниками на кладбище. Вот, вот в чем проблема. Никто из них не приходит, не знаю, за инфарктом делать лучше жизнь других незнакомых им людей. И на сегодняшний день я очень рад, что Евромайданы объединились, что ушла противная символика, что нету каких-то сейчас там не знаю там зигов дурных, да там. Вы обратите внимание, все эти три дня, как только выходили известные политики, которые 10 лет на манеже, народ свистел и говорил, уберите их, дайте нам новое лицо, дайте нам каких-то обычных и простых людей, которые сейчас не будут нам опять орать. Бандитам тюрьмы. Вы же все это говорили. Слуха, ну дякую за за такие. Прямі і правдиві слова. Ти завжди говорив правду, завжди писав я правду strip, в своєму лозі. Так, я тебе прошу е, приєднуватись до нас, в нашу компанію. А у нас зараз зі е, збирається наш музичний майдан нашої студії. У Нас приєднався Едар. Приступа неділя, е, хлопці Василь Попадзюк і Вадим Красної. Залишаються з нами. І от Сергій Підкорець зі своєю дружиною Оленою. Будь ласка, сідайте е, приєднуйтесь до нас. Е, наш майданчик для вас готовий. Алессия, пока ты сидишь, я бы хотела тебя запутаться. Ты трохи обмовився про европейские стандарты. А что в твоем є європейські европейские стандарты? Сидай, будь пожалуйста, пройдись на наш диванчик. А, Работает микрофон? Ну, думаю, так. А, нелюбимый мной российский футболист Андрей Аршавин сказал гениальную вещь. Его спросили, что его больше всего поразило в Англии. Он говорит, меня больше всего поразило в Англии, особенно это мальчик из Питера, который такая золотая молодежь в голубых трусах что если ты в Англию пришел в очередь пятым, то кто бы ты ни был, принц Чарльз, королева Великобритании, футболист там, не знаю, Лондон, Арсенал или Челси, тебя обслужат пятым. Не бывает варианта там ксива, Перезвонили, переучеты, там, в это время пришли родственники, а, возможно, пропустят а, женщину с ребенком или политкорректно какого-нибудь, я не знаю, там, а, англо- а, англо-афроамериканца и, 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 не знаю, там, и, и пару гомосексуальных. Но ну, я тоже я здесь вещи, которые мне не очень нравятся, но сейчас мы говорим о главном. Мы говорим о пути развития по дороге по этому пути. Кто-то а, застрянет посерединке, у кого-то мозги дальше не дойдут, кто-то может допрет до Нидерландов Привет курнов какой-то, а наши примет совершенно непонятные формы религии. Но мы хотим на Запад. На Востоке мы уже были. Мы Украина, Россия на сегодняшний день, это не Восточная Европа, это Западная Азия, причем относительно Центра Азии. Запад это, это дикий Запад. Вот, оси, дивися, Леша, вот а, фактически всех наших политиков, ну, много кого звинувачивают в коррупции. И, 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 и владных политиках. Посмотрите и политиков на, политиков. на, их фотографии 10 лет тому назад и сейчас. Там же Коррупция like на да? лице. Просто... Говорят, знаете, человек растет до 25 лет, но, к сожалению, живот задние щеки об этом даже не догадываются. И, э... и эту коррупцию выдают сразу.